продолжаем. Кстати, я говорю специально по-русски, потому что мне очень важно, чтобы не только украиноязычные, но и российско-русскоязычные украинцы, и не только украинцы, но и русские, но и греки знали про традиционный украинский берег. Хочу я добро владею украинской мовы. Итак, Мы будем сейчас делать кофточку я заранее подготовила два кусочка э, такого же цвета как грудь и как кофточка мне сейчас я сейчас буду ее аккуратненько накладывать на куклу при этом я буду немножко подгибать и краешки чтобы э, они эти обстрепочки не было видно И как вы помните, поскольку кукла у нас всегда делается без иголочек, то я буду ее плотненько плотненько приматывать. Вот если видно, я ложу кусочек на тело и аккуратно. Наматываю. Идем на талию. Ну, кто родился в очень холодных местах, те, те знают, нас родители вот таким вот образом заматывали на зиму. Крест-накрест платочком, чтобы мы не замерзли. Вот таким вот образом. И вот я замотала плотненько. Я сейчас это примотаю ниточкой максимально крепенько к телу, чтобы кофточка у меня, не дай бог, никуда не ушла. Так, вот у меня лицо, вот у меня кофточка. Я ее приматываю, приматываю и обязательно плотненько привязываю так наша куколка теперь в кофточке. И наш следующий шаг это грудь. Важный, важный элемент. Как я и обещала, мы пришивать ничего не будем. Будем только приматывать. Поэтому мы аккуратненько, не обрезая ниточек, выкладываем грудь на кофточку. Раз, два. Так, смотрим, как получится. Должно получиться хорошо. Можно даже ниточки лишние обрезать. Или, знаете, их можно просто спрятать, чтобы когда <coughs> грудь мы примотаем, чтобы они были дополнительной основой для крепежа груди. Так, вот я выложила грудь аккуратненько, красиво. Ниточки у меня внизу сейчас я их примотаю так, так. так. для того чтобы смотрелось грудь аутентично можно сделать еще хитрость э, крест-накрест то есть ее заводим вот так Оп. нам это кофточки не помешает потому что мы сверху еще будем э, платочек завязывать и э, бусинки цеплять Platinum there Если где-то что-то мешает, можем аккуратненько поправить. Так. И остатком ниточек я еще дублирую грудь на талии. Так, чтобы ничего лишнего у меня не торчало. Так. И завязываю. Так, и вот теперь, когда мы уже примотали грудь, она у нас держится, можно убрать все лишние веревочки. Так. так, теперь у нас кукла еще и с грудью. Второй нам кусочек не понадобился. Если бы первый был короче, то нужно было бы одним в одну сторону мотать, в другим в другую сторону мотать. Ну, посмотрим. Если мне не понравится, например, ее спинка, то у нас есть остаточек для того, чтобы улучшить да, нашу кофточку. Теперь я беру кусочек, который был предназначен у нас для второй юбки. То есть для нижней юбки. И мне нужно приблизительно прикинуть, сколько мне нужно длины э, второй юбки, для того, чтобы немножко выглядывала основа юбочки. То есть это у нас где-то будет вот так. В традиции украинцев под низ одевалась тоненькая рубашка, очень тонкая хлопковая. Сверху одевалась юбка нижняя, чуть более плотный хлопок. А наверх одевалась плахта верхняя юбка я не успела так есть думаю этого будет да. достаточно и ниточка юбочку одеваем таким образом чтобы ее нижний край. Надо чуть аккуратнее сделать. Ее нижний край открывал, приоткрывал нашу основу. Это как бы наша рубашечка нижняя. Приоткрывал, чуть короче сделать. Приоткрываем. И вот у нас получается нижняя юбка, из-под которой выглядывает рубашка.